Приветствую вас на моем канале «Камин и печи Севастополь». Представляю вашему вниманию, вот этот камин я делал под отделку. Вот сейчас он обшит мрамором. Красивый такой, чистовая работа уже выполнена. Я делал со стеклом, кто может узнает это. Вот такой момент. Значит, смотрите, хочу сказать вам. Я предупреждал заказчика об этом. Он внимал, говорил да-да-да, но не выдержал и затопил. А это каминопечь, печь с высокой температурой. И здесь я сделал уже ремонт, потому что разорвало. Сейчас я посвечу фонариком. Вот. Покажу, подпер там. Значит, смотрите. Ага, так. Так. О. Это что такое? О, вот так. Швы уже замыл. Значит, все вертикальные швы полопались, особенно на зубе. Человек, значит, протопил сырой камин. Наверное, не выдержал. Или какая-то мысль тогда была такая, что, наверное, уже можно. И он по-сырому разорвался. Я здесь поставил барбекю в летнем домике. И заразом починил, вытащил, подпер, выпал уже кирпич. Вот я его вытащил, зачистил все и уже огнеупорным клеем, крепким, все эти швы, все это сделал. Значит, какой вывод? Вывод какой делаем? Что хотите, чтобы было красиво, долго играла она у вас, так сказать. Пожалуйста, все мои рекомендации обязательны к исполнению. Как вот наш глава Кремля. Рекомендации его обязательны к исполнению. И здесь то же самое. Человек топил всю зиму, каждый день, получает кайф. Ни дыма нет в доме, ни задымленности, никаких запахов. Прекрасный каминопечь. Хорошо работает, отличная тяга, приносит наслаждение и удовольствие. Многие знакомые относились к этому скептически, говорили, да у тебя он будет там и дымить, и как у нас там, да ты не будешь топить. Вопреки всему, вот он топит каждый день, всю зиму, с вечера до ночи, приходит с работы, отдыхает, вы камин все время топит. Значит, я подпер. Прошу вас, думайте, слушайте и получайте наслаждение.